Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас, мои дорогие зрители, гости, подписчики. Благодарю вас всех за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так: события, которых вам не избежать. Если тема интересна, и если не боитесь, пожалуйста, присоединяйтесь. Загадайте, пожалуйста, на себя, так и спросите, каких событий мне не избежать. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар, прошу высшей силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Пусть высшие силы вводят моими руками, пусть откроют то, что сейчас скрыто, и то, о чем мы так желаем узнать. Ох, мои дорогие, как интересно. Я, знаете, тоже как в напряжении была, думаю, сейчас что-нибудь как вылезет, что же мне вам тогда говорить. Но слава Богу, ничего плохого здесь особо я и не вижу. Давайте я вам сразу, наверное, скажу, да, про негативчик, а потом пойдем на хорошую сторону. По левой стороне выходят у нас лукавые люди. Ну, конечно же, это нормально. Всегда найдутся те, кто с хитринкой, с подлинкой, с какой-то вот гнильцой. Да? Эти люди, они есть, они были, ну никуда от них не деться. Вот и у вас тут они присутствуют, вырисовались такие вот персонажики. Но, мои хорошие, во-первых, вы сильнее, чем эти люди, вы умнее, чем эти люди. И ангелы вам на них укажут. Вот прям, знаете, как укажут. Вот плохой человек, вот мошенник, вот держись подальше. Вам будут подсказки идти. Вы этих людей чувствовать будете. Вот ощущение человека, да, вот не хочется не общаться, не смотреть на этого человека. Кто-то вам скажет: а вот ты знаешь, что человек мошенник, либо тот человек лихой. Тоже, знаете, вот случайный человек может даже указать. Здесь подсказки будут, здесь все хорошо. Но попытки к вам, скажем так, навязаться в друзья, в попутчики, может быть, где-то в чем-то там вас немножечко обвести, они будут, к сожалению, да, это будет, но вы со всем этим справитесь. Что не очень хорошо? Не очень хорошо то, что здесь идет расставание с каким-то человеком. Это крест идет. То есть это, видите, как вы пытаетесь этого человека удержать, а у этого человека крест идет. Видите, вы руками держите, человек в другую сторону смотрит. Здесь может отыграться ситуация, как и действительно потери. Вот, не дай бог, конечно, да, потому что крест вышел. И может отыграться так, что ваша, например, самая близкая подруга вынуждена, да, переехать в другой город, либо в другую страну, либо вы уезжаете в другой город, в другую страну. Здесь расставание со слезами. Это переживание. Это такая, знаете, даже маленькая, как психологическая травма, да, но вы с этим справитесь. Вы справитесь, потому что здесь идет, во-первых, воля судьбы, так должно быть и так будет. А с другой стороны, человек идет туда, там, где ему будет гораздо лучше, и вы это будете понимать. И от этого ваше сердечко будет немножечко согреваться. Хотя человек, я вижу, вам близкий идет, вот прям любимый и родной. Может быть, какой-то мамочки, да, вот смотрят меня сейчас мамочки, ребеночек поедет куда-то учиться, в другой город, в другую страну, самостоятельно жить начнет, а вы будете сидеть и переживать, вам будет сложно проститься с вашим детем, отпустить его, да, вот эту взрослую жизнь. Мои хорошие, рано или поздно это бы случилось. Ваш ребенок не идет на войну, слава Богу, да, в мирное время живем. Ваш ребенок идет в новую жизнь. Да, может быть, жизнь и не так проста, может быть, и есть какие-то подводные камни, плохие люди, сложные ситуации. Но поверьте, так будет лучше. Это идет судьба вашего ребенка. Так должно быть и так случится. Успокаивайте себя тем, что в этом пути, в этой дороге ваш ребенок и повзрослеет, и возмужает, и добьется очень много всего. Вот сам
сам, понимаете? Вот эта победа, она будет самой важной и самой сладкой для вашего ребенка. А для вас, как для мамочки, это гордость, это счастье, что ребеночек выбился в люди, что ребеночек чему-то научился, профессию имеет, да, живет, работает, и все сложилось замечательно. Прям тут вот просто хороший вот. Это как парусник, видите, вот тут получился парусник, никогда плохого не говорит. Всегда говорит, что будет с позитивом, мои милые. Может быть, так отыграется, что вы вынуждены будете уехать. Может быть, детки ваши взрослые. Может быть, вы личную жизнь свою наладите и придется к жениху ехать куда-то далеко-далеко. Вам будет грустно от того, что вы не будете видеть своих детей, либо иметь возможность общаться с внуками. Но, мои милые, так должно быть. Это ваша судьба. Надо это пережить, надо это принять, и надо этому будет порадоваться. Так, мои хорошие, что еще вижу? Вижу, кому-то выпадает испытание соперницей. Вот соперница, да. Ой, кто-то, может быть, долгие годы живет в таком состоянии, когда есть вы, есть любимый человек и есть соперница. Мои хорошие, ну, опять же таки, это суждено пережить. Это ваш кармический урок. Ваша душа, она развивается, она обучается. И без этого урока нет выхода на новую ступень, да, на новый уровень душевного развития. Значит, девочки, я не буду разбираться, кто из вас кто, с какой стороны вы стоите. Лишь одно вам скажу. Вам помощник в этой ситуации ваша любовь. Ваша любовь и ваша вот эта жертвенность, что ли, то ли отдача, как правильно сказать. Вот кто больше любит, кто больше будет готов пожертвовать, тот счастливым и останется. Это не значит, что вы должны там сказать, что все, да, там трава не расти, Вася, я ваша навеки, только вот приди ко мне. Нет, так нельзя делать. Здесь, девочки, себе цену надо знать. Если мужчина все-таки, да, делает выбор, принимайте. Если понимаете, что мужчине там хорошо или вообще там какая-то другая ситуация, тогда просто со спокойной совестью отпускайте, пожелайте ему всего самого наилучшего и живите дальше, мои хорошие. Здесь, конечно, немножечко такое больненько идет, но вы справитесь, вы переживете, мои девочки. Так, еще, девчоночки, тут вам кого-то вылечить надо будет. Вот прям какая-то девочка лечить будет. То ли мужа, то ли сына. Тут мужская энергетика идет, я не могу понять, кто. Вот прям на ноги поставит, так возьмет и поставит. Время, конечно, много потратит, сил, молитв много скажет, слез много прольет. Но на ноги человека поставит, исцелит этого человека. Ну, как знаете, если это ваш ребенок, как будто бы вы заново его родите, да, дадите новую жизнь. Если это ваш муж, может быть, кстати, там отец, брат, да, то есть мужчина идет, то вы этому человеку новую жизнь дарите. То есть исцеляете. Прям вашими ручками, вашими молитвами этот человек исцеляется и идет в новую жизнь. Придется, конечно, тут поухаживать. И, может быть, там и не доспать, и не доесть, но вы справитесь. Это зов вашего сердца, вашей души. Если не вы, то никто, моя хорошая. Вот здесь такое условие идет. И вы будете это четко, ясно, ярко понимать. Может быть, вы уже находитесь в этой ситуации, потому что у нас здесь в самом основании рисунка. Это ближайшее время, либо ситуация в периоде, в разрезе. Не сдавайтесь. У вас все получится. Может быть, сил уже не осталось. Может быть, ручки опустились. Но не сдавайтесь. Я вас умоляю, вы потом себе не простите. Во-первых, себе не простите. Во-вторых, человек действительно без вас, без вашей ласки, без вашего ухода, он просто погибнет. Вот такая идет ситуация. Здесь нужно бороться за этого человека. И вы это знаете. И вы его отстоите. Вот, я не знаю, от беды его отведете. От, может быть, какой-то нелепой кончины даже. Вот простите, но скажу, да, вот вы этого человека вытащите, вы вселите в него веру, вы дадите ему энергию, вы дадите ему хорошее самочувствие и дадите ему ключи от будущего. Это обязательно случится. То, что вы делаете, это правильно. Продолжайте, не сдавайтесь. Дальше, мои хорошие, идем к хорошим событиям. То есть с плохими все, хватит, идем к хорошим.
Смотрите, здесь выходит у вас росточек, новый росточек. Новый росточек — это всегда про новое дело, новая работа, новые увлечения. Может быть, открытие себя в каком-то деле, в каком-то таланте. Может быть, вы дама уже такая взросленькая, да, уже опытная. Может быть, думаете, да, какие там мои дела, на пенсии там пироги печь, внука воспитывать. Нет, моя хорошая, вы ошибаетесь. У вас прекрасное будущее. Вам... Вот знаете как? Вам идет эта возможность, она идет вам прямо в руки. Вот сама вас найдет и к вам в ручки прыгнет. Если вы пойдете за вот этим вот зовом, за вот этим новым делом, вы, во-первых, жизнь свою разукрасите, во-вторых, вы ее продлите, а в-третьих, вы улучшите свое материальное положение. Если вы откажетесь, ну, в принципе, фатального ничего не произойдет. Это, знаете, как зарыть талант в землю, так вот и у вас зарыть эту возможность в землю. Не отказывайтесь, у вас все получится. Вы такая хорошенькая, вы такая умненькая. Вам есть чем порадовать людей. Вот поверьте, удивить да порадовать. Если вы девушка молодая, смотрите, моя хорошая, здесь вам, как сказать, да, вам никто не нужен. Вот. Если вы думаете, что нужно, чтобы чего-то там добиться, стать там известной, популярной, нужен там спонсор, обязательно там через какие-то, я не знаю, там постели и прочее, прочее. Нет, у вас талант такой идет необычный. Вот его невозможно заглушить, забить, либо не заметить. Вот найдутся люди, не те, которые там будут от вас интимной близости требовать, ну, грубо скажу, но по прямому, да, а найдутся те, кто будут, наоборот, в вас вкладываться и вас развивать. Потому что то, чем вы обладаете, ну, поверьте, это, я не знаю, там 1 на миллион, наверное, вот так отыграется. Моя хорошая, верьте в себя, продолжайте то, чем вы занимаетесь, продолжайте. Вот как бы сложно вам не было, как бы тяжело, да, и какое бы отчаяние вот сейчас над вами не кружило, все равно продолжайте. Будет результат. И результат будет очень-очень хорошим, прям непредсказуемо хорошим. Вот у вас так прям идет. Так, чтобы, знаете, как с радугой и со звездами. Это просто замечательно. Так, идем дальше. Здесь жилище выходит. Иметь свой дом, иметь свою крышу, иметь свое жилье. Кто уже имеет? Здесь идет знак того, что вы, возможно, что-то еще и свое внесете в это жилище, какой-то ремонт сделаете, вот так, чтобы прям под себя, чтобы вы заходили и чувствовали, да, это все мое, это все я люблю. У вас не жилище, да, не домик будет ваш, не там квартирка, да, а просто какое-то, ну, я не знаю, место вот особое, с особой энергетикой, вот все пропитанное вами. И это будет ваше место силы. Вы себя просто прекрасно будете королевой, да, хозяйкой этого помещения, да, назовем так, будете себя чувствовать. Может быть, так отыграется, что сейчас у вас нет ни возможности, ни перспективы иметь свое жилье. Но оно у вас, мои хорошие, обязательно появится. И это будет лично ваше. Не на кого-то не написанное, не кем-то там, например, вам данное, а именно ваше идет. Ваше. Вы хозяйка, либо вы хозяин своего жилища. Может быть, построите, может быть, сами даже проектировать будете. Там все будет ваше. Вот абсолютно все ваше. Как вам нравится, под ваш вкус. Дальше, мои хорошие, здесь личная жизнь выходит. Здесь 2 двери, 2 человека. Это может отыграться как один брак и второй брак, а может быть сразу 2 претендента на вашу руку и сердце. Значит, оба они какие-то похожие. Но один, вот знаете, вот смотрите, да, один с тонким стебельком, вот дерево, да, вот семейное, а второй мужчинка, он прям такой основательный идет. Значит, один будет прям весь из себя, ну такой, знаете, павлин, можно сказать. Очень привлекательный, очень такой заманчивый, но, если честно, пустоватый. Там, конечно, тонковато будет. Это не значит, что плохой человек, либо плохие отношения, но а вот второй, он поперспективнее. Второй как-то вот уступает первому, какой-то более, может быть, приземистый, более, может быть, какой-то там постарше, может быть, не настолько красив, либо не настолько,
например, там состоятельный, но у этого человека прекрасная перспектива. Вот именно с этим человеком я вижу, что у вас отношения сложатся прям самые замечательные. А может быть, это сигнал на второй брак. Второй вот брак именно законный, со всеми документами, там, с печатями, да, с процессом этим в ЗАГСе, да, вот идет такой брак. Человек неказист на лицо, но очень мощный. За вами будет ходить, вот прям пылинки сдувать, а вы будете чувствовать себя за ним, как за каменной стеной. Вот такой прекрасный человечек идет. Кстати, еще по такому рисунку может отыграться, что человек иностранец с какими-то большими корнями. Семья большая, там, род, клан, не знаю. То есть как-то много людей там присутствует. Войдя именно в эту родовую систему, вы и свой род прокачаете, и там займете почетное место, мои хорошие. Так что брак вот у кого-то прям второй идет. Даже может отыграться, что в позднем возрасте, таком уже, знаете, в солидном назовем, да, не поздний, солидный возраст, когда человек уже и не думает о каких-то отношениях. Ну вот идет, и как хотите, мои милые. Либо будете выбирать между двух в один момент, либо вот один брак, ну такой туда-сюда, да, по молодости, по глупости, а второй уже серьезный, продуманный и такой добротный. Добротный, там на круглую пятерочку у вас идет. Так, здесь у меня люди, которые сходятся и расходятся. Сходятся и расходятся. А люди любят друг друга. Вот прям по такой безумной любви. Вот они встретились, соединились, объединились, но как-то вот они не могут друг к другу приспособиться. Вот всегда какие-то проблемы возникают. Оба, кстати, очень упрямые, невероятно упрямые. По характеру, вот вы не обижайтесь, но оба очень противные. И вот если вас собрать вместе, да, вот объединить все ваше, получится просто какой-то обалденный, гениальный человек. Вам, мои хорошие, не ссориться надо, вам нужно объединяться. Найдите себе дело, найдите себе какую-нибудь отдушину, где вы вдвоем сможете вкладываться. Кто-то вот, кстати, может влазить постоянно в ваши отношения, то ли родственники, то ли, может быть, там даже друзья, там компания. Работа тоже может мешать. Здесь то претензии, то ревность, то опять любовь, то разошлись, то сошлись. И какая-то бесконечная история. В ваших руках все это поменять. Да, вам по судьбе эти кармические отношения. Да, они непростые, изматывающие. Но, мои хорошие, нужно начинать прежде всего из себя. Посмотрите, что вы можете сделать, чтобы эти отношения у вас поменялись. Потому что здесь у меня именно женщина. Видите, женщина, вот эту дырку между вами, ну, как между вами, вашей вот линии общей жизни, она ее должна закрыть. Именно женщина, не мужчина. Женщина закрывает. То есть женщина спасает эти отношения. Мои хорошие девочки, если вы себя узнали, знайте, что бы сейчас между вами не было, вы все равно будете вместе. Вам друг от друга никуда не деться. Поэтому начинайте себя, подумайте, что я делала так, что не так, что я бы могла поменять. И я вас уверяю, ваш мужчина к вам подтянется. Вы вместе будете и дальше продолжать жить. С каждым годом ваши отношения будут становиться, знаете, как все теплее, все добрее, все поспокойнее. Да? Уйдут вот эти все страсти африканские, уйдут эти споры, ссоры, претензии. Это все уйдет. Но со временем, то есть с возрастом. Чем старше, тем лучше. Вот у вас именно так идет. Друг от друга вы никуда не денетесь, мои хорошие. Так, вот у меня кто-то в гордом одиночестве, хозяин мира. Вот по-другому и не скажешь. Это, кстати, может быть и мужчина, и женщина. Человек, который в себе объединяет то ли два дела, то ли каких-то, может, два начинания. Либо человек, знаете, как между мирами у кого-то отыграется, живет. То есть у вас один мир получается с левой стороны, то есть это то, что у нас касается тонкого мира, и правая сторона, правый мир, это то, что земные наши дела. Здесь кто-то очень сильный зашел ко мне, человек, вот именно экстрасенсорика, эзотерика, какие-то тайные сакральные знания, способности, родовые какие-то, может быть, переданные, вернее, по роду возможности, способности. Кто-то прям в такую силу войдет, очень мощный человек идет. Человек идет как спаситель для страждущих. То есть вы будете, возможно, заниматься лечением
спасением. Кто-то волонтером, кстати, может быть. Кто-то может действительно заняться эзотерикой, а кто-то пойдет, например, по зову сердца помогать людям, там, делать массажи. Может быть, там, я забыла, как называется, там, пиявок вы там, научитесь ставить. Может быть, какие-то нетрадиционные способы, методы лечения. То есть здесь человек, не желая славы, славу получает. То есть человек с даром, человек, который себя раскрывает, живет между двух миров и к которому всегда идут люди. Люди идут одни за помощью, другие с благодарностью. Вот такой момент я у вас вижу. От этого, мои хорошие, не уйти. Если вы в себе чувствуете, и сейчас, например, либо жизнь у вас тяжелая была, либо сейчас вам очень тяжело, может быть, даже вот болезненное какое-то состояние постоянно, слабенькое здоровье, знайте, что у вас сила большая на самом деле. Пока вы ее не раскроете, а вы ее обязательно раскроете, рано или поздно вы до этого дойдете, ваши проблемы не закончатся. Конечно, звучит так себе, но поверьте, именно так это и работает. Вот прям подумайте на досуге. И если вы чувствуете в себе силу, не отказывайтесь от нее, а пытайтесь ее развивать. Пытайтесь, даже если вы живете, например, там, в маленьком городке, вам некому пойти, не с кем об этом поговорить, либо вы вообще, в принципе, не знаете, с чего начать, вот Google вам в помощь. Очень много есть практик в открытом доступе. Вот ваша интуиция вас сама поведет. Главное, разрешите своему дару явиться миру. Здесь очень сильный человечек вышел, очень невероятно сильный. И прям такой вот, прям в центре, понимаете? Очень хорошо, что такие люди есть, очень хорошо, потому что не хватает, серьезно, не хватает хороших эзотериков. Вроде как посмотришь, все гадают, все что-то делают, но вот прям действительно достойных единицы, понимаете, к сожалению, это так. Вот у вас призвание, оно вас, кстати, обязательно найдет, вы раскроетесь, и будет все замечательно. Мои милые, на этом у меня все. Берегите себя, всего вам самого наилучшего и не попадайте в неприятности. Всем пока-пока.